Okay. Yeah. Всем добрый день! Сегодня поговорим о группе The Offspring. Это калифорнийская группа, пример того, почему в 90-х мир подсел на панк-музыку. Творчество исполнителей неразрывно связано с драйвом, всплеском позитивных эмоций и безудержными танцами. Заряжаются не только фанаты, но и сами музыканты. Команда на сцене уже много лет и останавливаться не планирует. Сегодня рокеры продолжают давать яркие концерты. Моральный облик участников калифорнийской группы The Offspring плохо вписывается в устоявшиеся клише панк-рока. Никаких тебе простреленных голов, безобразных выходок и наркоманских угаров. Надо сказать, что Декстер Холланд с детства был приличным белым мальчиком, играл в бейсбол и хотел выучиться на врача-микробиолога. Другой член будущих Offspring, Грег Крисел, должен был стать юристом. Тем не менее, путь в музыку у этих ребят был вполне панковский. В далеком 84-м одноклассники средней школы Декстер Холланд и Грег Крисел решили создать свою группу. На это их вдохновила местная панк-группа Social Distortion. Декстер решает быть вокалистом, а Грег берется за бас-гитару. Вскоре к парням присоединяется школьный уборщик Кевин Вассерман, который берет в руки гитару. На тот момент это был единственный участник группы, которому уже был 21 год, чем пользовались Декстер и Грег для покупки алкоголя. В это время группа репетировала дома у Грега, точнее у его родителей, и уже успела дать пару концертов в Сан-Франциско. Вначале их группа тогда называлась Manic Suicidal, но в 86-м они решили переименовать ее The Offspring. Под новым названием ребята записывают свой первый сингл в количестве 1000 копий. Это довольно неплохой результат, учитывая то, что они до сих пор играли в доме Грега Крисела. В то же время к ним присоединяется Рон Уэлти на барабанах. Следующие 5 лет, по сути, они просто учились играть. Вначале они привлекли внимание лейбла Nemesis Records, и с ним амбициозные парни в 88-м подписали контракт. Дебютный одноименный альбом вышел в 89-м, ограниченным тиражом всего в 5000 экземпляров. Но даже это количество пытались продать долгие 2,5 года. Песня «Убить президента» так возмутила радиоведущего Уолли Джорджа, помнящего горе США после убийства Джона Кеннеди в 63-м, что он уничтожил копию в прямом эфире. При поддержке продюсера Тома Уилсона крупная компания Epita Records все-таки решила взять коллектив под крыло. На этой площадке состоялся релиз второго студийника. Жанр сами артисты определили как смесь альтернативного рока с гранжем. Как и предшественник, этот альбом не стал достоянием Billboard, но улучшил положение группы на музыкальной арене. Особенно творческое объединение любили в южной части Калифорнии, по которой они колесили следующие 2 года.
А затем в 1994 году вышел диск Smash и разошелся тиражом аж 7 миллионов копий. Offspring вспоминали, что не верили собственным глазам и даже немного испугались. Слушателям полюбились и остросоциальные тексты, и ураганная музыка, удачно сочетающая панк-напор и мелодичность. Правда, во многих песнях еще явно слышен привкус Нирваны. Первым хитом с диска стала песенка «Come Out and Play» с характерным восточным рифом, сочиненным Холландом как раз после путешествия на Ближний Восток. Текст песни был посвящен жестким школьным разборкам, а ее название «Выходите поиграть» было цитатой из кинофильма о молодежных бандах 1979 года под названием «Войны». Что касается подзаголовка «Их нужно держать отдельно», то эта фраза родилась у Холланда во время его микробиологических лабораторок. Он заметил, что даже находясь в разных пробирках, бактерии продолжают реагировать друг на друга, если пробирки расположены слишком близко. Кстати, именно успех диска поставил Холланда перед выбором: либо наука, либо музыка. С микробиологией пришлось завязать. Из других песен пластинки лично я бы выделил песню под названием «Самоуважение». Это песня о парне, которого постоянно унижает девчонка, а он уже, кажется, начал ловить от этого какой-то мазохистский кайф. The Offspring фактически продвинули поп-панк, а с ним и весь остальной панк в мейнстрим. Факт в том, что многие музыкальные магазины так быстро распродали альбом Smash, что были вынуждены закупать пластинки других панк-групп, чтобы покрывать спрос на подобную музыку. Это помогло многим похожим группам того времени найти свою аудиторию. И глядя на успех The Offspring, лейблы начали подписывать группы, стащившие у них звук. Поэтому, к примеру, мы сегодня знаем Blink-182. При этом сами The Offspring об успехе не думали, никаких планов не строили и просто хотели покачественнее записаться. Неожиданный успех альбома многие критики вообще сочли случайностью. Поэтому ребята были готовы к тому, что их следующий альбом оказался менее популярным, хотя и отметился отличным хитом под названием «Все, что я хочу». На эту коротенькую и энергичную песню был снят запоминающийся клип с парнем, который сшибает все на своем пути, умудряясь на бегу еще и скидывать с себя одежду. То, что они не однодневки, Offspring доказали своим пятым альбомом, который первоначально носил смешное название «Вы слишком полны, чтобы делать порно». Однако во время записи выяснилось, что многие песни посвящены неприглядным сторонам американского быта, и название сменили на более концептуальное «Американо». Вышедший в 1998 году, этот альбом имел потрясающий успех и содержал как минимум 2 хита, которые наверняка слышал каждый меломан. Самой известной песней, безусловно, стала песня Эта песня была посвящена такому явлению, как виггеры. Виггерами в США прозвали белых парней, которые настолько увлеклись хип-хопом, что пытались во всем копировать манеры чернокожих рэперов. В результате их откровенно презирали как афроамериканцы, так и белые.
На видео к песне мы можем воочию увидеть этого дебила, который ездит на характерно подпрыгивающей машине, рэперски жестикулирует и даже пытается показать чернокожим, как танцевать брейк. В итоге девицы кидают зазнавшегося парнишку в бассейн, а когда он возвращается домой, его внешний вид пугает даже родную сестричку. А если вам нравится ролик, не забудьте подписаться и поставить лайк. Если хотите послушать музыку, заходите в мою группу ВКонтакте. Там я собираю все треки из роликов. А в своем телеграм-канале я делюсь впечатлениями при их создании. Все ролики я делаю самостоятельно в свободное время после работы на чистом энтузиазме. Поэтому, если вы считаете, что мой труд достоин поддержки, помочь мне вы можете через сервис Boosty. Также веду страницу на Яндекс.Дзене. Если пользуетесь им, буду рад видеть вас и там. Все ссылки оставил в описании под видео. Клип на второй знаменитый хит альбома «Почему бы тебе не найти работу» вышел не менее забавным. Под мажорную мелодию Холланд распевает довольно злобный и необычный для панков текст. В нем он обрушивается на лентяев, желающих потреблять как можно больше, но при этом не работать. На видео певец вместе с группой шествует по типичному американскому городку, постепенно собирая вокруг себя толпу обиженных. Здесь и работник фастфуда, над которым издевались гламурные блондинки, и женщины, покинувшие тупое шоу «Молодожены», и домохозяйка, сбежавшая от мужа. Одна сцена, падение с крыши экстремального велосипедиста, даже заставила мое сердце ёкнуть. Как выяснилось, не зря. Исполнитель трюка таки получил сотрясение мозга. The Offspring никогда особо не заботились о продвижении своих альбомов. В первые годы популярности они вообще не часто заглядывали на ТВ и не устраивали громких кампаний по продвижению дисков. Но для следующего альбома они заморочились и запустили конкурс с простыми условиями. Качаешь их сингл и получаешь возможность выиграть $1 миллион. Итоги подвели в день релиза на MTV. Всего было около 500 000 участников. И джекпот забрала 14-летняя Эшли Хичкок. Закидать случайного фаната деньгами звучит как простой и действенный способ заставить мир говорить о группе. Но только The Offspring — единственные панки, устроившие такое. На альбом 2003 года многие возлагали кое-какие надежды. И это неспроста. Во-первых, предыдущий альбом, несмотря на всю его раскрутку, был распродан очень низким по меркам предыдущих релизов тиражом. Нетрудно было понять, что еще один такой неудачный альбом загонит фаворитов современного панка в гроб. И во-вторых, что тоже немаловажно, первая доступная песня с нового альбома, мощный тяжелый боевик, дал повод некоторым задуматься о возвращении группы к более бескомпромиссному саунду. Что же, ожидания отчасти оправдались, отчасти нет. В новом альбоме, несомненно, больше быстрых, мощных боевиков, нежели в предыдущем. Да и сами гитары звучат слегка потяжелее. С другой стороны, The Offspring давно получили ярлык поп-панк группы, хоть и заметно отличающийся от собратьев, и мало кто ждет от них откровений. И так, как результат, довольно неплохой альбом, если забыть, что золотые годы группы остались в середине 90-х, можно слушать с удовольствием. После ряда неудачных релизов трудно было надеяться, что в новом альбоме ребята попытаются сделать что-то новое. Собственно, чудо так и не произошло. Ребята продолжили исполнять все те же знакомые нам панк-частушки. Большинство песен вообще не отличишь друг от друга. Конечно же, не обошлось без суперхита, которым на сей раз стала песня «You are gonna go far, kid».
использовавшиеся в качестве музыкального сопровождения рекламы Pepsi по телевизору. Итог: данный альбом прекрасно подходит для школьных и студенческих вечеринок в качестве фона или возможности поплясать под него. А после вечеринки альбом можно будет положить на полку и благополучно забыть про него до следующего раза. Нужно отметить, что в рамках панк-рока достаточно сложно музыкально развиваться, ведь панк по определению предполагает некоторый примитивизм в исполнении. И, к примеру, пока группа Green Day и дальше упражнялась в написании масштабных рок-опер, Декстер Холланд с коллегами выпустил свой очередной альбом. Название не столько панковское, сколько блюзовое, что неудивительно, ибо фронтмену группы тогда исполнилось 46 лет. Таким образом, новый альбом получился как гамбургер. Сверху и снизу стандартные панковские бодрые боевики, а посередине оригинальная начинка из экспериментов с электроникой и тинейджерской попсой. Смотрим, кто продюсер альбома? Ну конечно, это же Боб Рок. Именно тот человек, который из немытой и упертой Металлика сделал популярнейшую тинейджерскую команду и икону MTV. Таким образом, ему не впервой агрессивное рок-н-ролльное содержание оформлять яркой и привлекательной упаковкой. В целом, альбом получился достаточно симпатичным. Каких-то новых граней творчества он не открыл, но с другой стороны и не стал однообразной панковской повседневностью. В 2014 музыканты провели в туре, посвященном 20-летию их альбома Smash. В его рамках исполнители впервые выступили в России, причем сразу в 9 городах. Поклонники меж тем не теряли надежду на то, что кумиры выпустят новый студийник. Напомню, что Декстер со школы любил микробиологию и закончил университет Южной Калифорнии. В 1995 году, на самом пике успеха группы, он говорил, что видит себя 40-летнего как преподавателя в университете. И он подошел к этому достаточно близко. В 2017 году Декстер стал доктором наук в области молекулярной биологии. Отчасти из-за этого группа долго не могла записать новый альбом. Холланд больше работал в лаборатории и писал научные работы. Новый альбом ждали 9 лет. И стоило ли оно того? Еще как! Альбом был признан лучшей панк-пластинкой 2021 года. Однако вскоре барабанщик Пит Парада объявил, что не будет гастролировать, а также участвовать в студийных записях, так как не прошел вакцинацию от ковида. Собственное решение он объяснил двумя факторами. Во-первых, он уже успел переболеть ковидом, перенес болезнь легко и поэтому не боялся заразиться вновь. А вторым аргументом отказа от прививки стал тот факт, что Пит с детства имел синдром Гиена-Барре, аутоиммунного заболевания, при котором иммунная система человека поражает собственные периферические нервы. Музыкант боялся, что организм может пострадать от инъекции, риск от которой в его случае перевесил преимущество. И отказаться от вакцинации ему посоветовал его лечащий врач. В соцсети Пит опубликовал пост, где поделился с фанатами сложившейся ситуацией. Он отметил, что не злится на коллег и, наоборот, расстроен, что не сможет выступать с единомышленниками. Поклонники тут же откликнулись на откровение музыканта, написав ему слова поддержки. И только в октябре 2024 года
свет увидел очередной 11-й студийник коллектива. Этот альбом получился достаточно сносным. Он не вызовет сильных эмоций, но точно никому не навредит. В рецензиях новую работу хвалят, хотя без явных восторгов. Сайт Music.com оценил альбом на 4 балла из 5, отметив высокооктановую энергетику альбома и очень подходящее ему название. По мнению журнала Classic Rock, группа не предложила слушателям никаких новых трюков, но в музыкантах явно еще полно жизни. А издание Kerrang считает, что The Offspring звучат как The Offspring и делают это очень хорошо. На мой взгляд, реальность The Offspring — это появление чуда из ниоткуда при отсутствии музыкального образования, но при море энтузиазма. И что необычно, небывалые для панк-группы моральные устои. После взлета группы стали поговаривать, что панк определенно набирает обороты. И действительно, они проложили дорогу, по которой позже устремятся все больше молодых групп. И также принято читать, что, сохраняя лучшие традиции панк-рока, The Offspring внесли в него нечто совершенно несвойственное жанру. Смысл. И действительно, интеллектуальная нагрузка текстов Декстера серьезно превосходит творение тех же Sex Pistols. The Offspring вообще очень благодушны. И это благодушие готовы отстаивать при каждом удобном случае. К примеру, в 1998 году во время тура в поддержку Американы Декстер Холланд, который как раз получил удостоверение пилота на собственном 4-местном самолете, довез фаната в Лас-Вегас. При этом довез в целости и сохранности. Правда, кое-кто поговаривает, что счастливый поклонник слегка повредился в уме от пережитой радости. И этот случай как нельзя лучше характеризует стиль жизни The Offspring.